На этом уроке мы создадим аккаунт фейсбука правильно, без блокировок. Давайте приступать. Для того, чтобы создать Facebook аккаунт, нужно перейти на сайт facebook.com и нажать создать новый аккаунт. Лучше всего создавать аккаунт на gmail почту, то есть на гугловскую. Мы вводим gmail почту. Обязательно пишите имя и фамилии фамилию так, как у вас указано в паспорте. Этот аккаунт я буду создавать на мою сестру, поэтому я пишу ее имя и фамилию. Далее мы обозначаем нашу почту и заново опять вводим эту почту. Таким образом, Facebook проверяет правильность заполнения почты. Придумайте пароль, обязательно придумайте безопасный пароль. Не нужно придумать пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Подумайте над ним хорошо, такой, чтобы вы запомнили, и такой, чтобы вы его потом смогли ввести из телефона и из компьютера. Я вот такой пароль введу. Вводим дату рождения. 22 апреля у моей сестры, 85. -го. То есть вводим все так, как есть, на самом деле, ничего не выдумываем. Вводим а, наш пол, female, жен, женский, male мужской, кастом, но это такой, как вы уж там решите. И нажимаем зарегистрироваться. После того, как вы создадите аккаунт, не делайте там ничего. Дайте ему один-два дня просто отстояться. А в следующем видео я покажу, как настроить личный аккаунт пошагово. Увидимся в следующем видео.